Друзья, я к вам сегодня врываюсь с музыкой. Всем привет! Вам, вероятно, не будет видно, но это глюкофон. Я пока камеру установила как получилось, поэтому наслаждайтесь. Так, и еще я там разучила немножечко Happy Birthday to You, где-то первые вот такие нотки. Забыла. Так, все, я не буду сейчас загоняться сильно в это. Значит, давненько я не играла, и необходимо как будто бы почаще уделять время данному музыкальному инструменту. У меня еще есть ханг. Ханг более медитативный, этот более такой игривый. На нем можно музицировать и улучшать себе настроение. В общем, в сегодняшнем дне я в максимально сонном состоянии, потому что у нас такая пасмурная погода. Я ее, конечно, обожаю, но тем не менее, как будто бы меня чуть кидает из стороны в сторону, по типу все хорошо, потом я начинаю загоняться, потому что 10 дней остается до переезда. В квартире сейчас вакханалия абсолютная, и вероятно, что мне необходимо будет профильтровать все свои вещички, избавиться от большей части ненужного и оставить меньшую часть ненужного. Вот. Как говорят моя мама и бабушка, все пригодится. Я приезжаю, они говорят, отдай нам свои штаны, отдай нам свои футболки. Ну, короче, там такие, конечно, девчушки у меня. За ними глаз да глаз. Ладно, хорошо. Что на сегодняшний день у меня по настроению, по состоянию? И как оно будет меняться в последующем? Что на сегодняшний день? Ну, на сегодняшний день, да, действительно. Меня на самом деле радует, что в моих мыслях есть только я. Вероятно, что недостаточно мне какой-то структурности в представлении того, как оно будет в дальнейшем и чего я в принципе хочу. Вот. Знаю, что хочу жить в доме, а не в квартире. Потому что квартира это как будто бы, знаешь, какие-то ограничения, соседство и так далее. Хотя я не жила одна в доме. Я не знаю, насколько меня будет стремать вот это вот состояние, типа того, что я одна. Но тем не менее, что в последующем, как мое настроение и состояние будет меняться. Класс. Понимаешь? Ну, вероятно, что все-таки я здесь вижу не одного человека, а двоих, и как минимум у меня будет поддержка, вероятно, относительно подсказок извне. Поэтому, друзья, если у вас есть какие-либо комментарии, когда вы просматриваете мои видео, то я буду очень рада взаимодействию. Запятая. Ну хорошо, давайте на конец этого видео я возьму подсказку для себя или для нас всех. Я не хочу из этого канала делать прорицательный канал, у меня есть для этого отдельно, там 1200 подписчиков, кто хочет, пожалуйста, я вам дам обязательно название этого канала. Ну а здесь чисто обо мне, чисто моя жизнь, чисто мой вайб, то, как я это вижу, то, куда я иду вообще. Хорошо, в общем-то, на конец видео берем подсказочку. 2. Все. Теперь поехали. В этом видео я хотела бы пройтись по тому, что мне задает всегда вайб и настроение. Что бы ни было, как бы ни было, я человек, который, скажем так, очень ярко все воспринимает относительно там, вкусовщины и относительно обоняния, да, в общем-то.
Очень сложно формулировать сегодня. Ну, неважно. Смотрите. Вероятно, что я выбрала вот этот парфюм частично из-за того, что именно вот такая крышка. Оп. Короче, этот дракон, это типа Limited Edition в MCM. Я ехала покупать Versace и купила MCM-ки вот эти. Сегодня вайб будет у меня этого парфюма. Куда-то его распылила, непонятно куда. Пойдет. Пойдет. Хороший аромат. Он очень легкий, и мне хотелось выбрать именно что-то на лето, потому что остальные, которые я вам буду показывать, они более такие зимние, тяжелые, шлейфовые, если хотите. Вот здесь вот, во-первых, это унисекс. Во-первых, мне нравятся реально вот такие тяжеловастые ароматы. И здесь, если мы говорим о начальной ноте, это дерево, такой немножечко древесный аромат. Потом у нас есть бергамот, ваниль, которую я просто обожаю. Если мы говорим о маслах для спа, то ваниль при температуре, она и на теле тоже, на температуре кожи, она раскрывается очень глубоко и нежно. Я люблю такие кремовые ароматы. Значит, кедр, клементин, обожаю этот фрукт, клементинчик, конвалия, чай, непонятно, конечно, какой чай, но, видимо, белый, и цветы миндаля. Очень классный аромат, очень легкий. Я его редко использую, потому что у меня есть фаворит. Давайте перейдем к моему фавориту. Но дракончик классный. Друзья, не хочу, чтобы вы воспринимали это как какое-то, знаете, выстебывание с моей стороны или так далее. Просто мне это нравится. Я, скажем так, внимательно к тому, чтобы подбирать для себя какие-то элементы жизни, которые как раз-таки создают мой образ, меня саму. И это все вот гармонично, как будто бы передает то, что у меня внутри. Все. Типа, это не какие-то выстёпки, потому что, ну, скажем так, было время, когда у меня не было ни одного аромата. Было время, когда у меня был какой-то аромат, там, условно, это не была подделка, это был какой-то масс-маркет, типа. Сейчас, откровенно говоря, я горжусь собой, я горжусь тем, что, во-первых, я нашла даже себе отклик по ароматам себя же, потому что найти свой аромат это не так просто. Ты можешь зайти в Брокарт и потеряться, если ты себя не понимаешь. Вот я себя поняла, и мне это импонирует. Это мой фаворит. Монталь, Intense Cafe. Он пудровый, он очень для меня пудровый. И что хочется сказать об этом аромате, что это также унисекс, хотя, естественно, монтальки используют больше женщины. Вот такая здесь есть заклепочка. Давай фокусируй, пожалуйста, солнышко. Вот такая здесь есть кнопочка. Она же и блокирует нежелательные распыления. И это восточный аромат, обожаю восточные ароматы. Он считается гурманским, он считается таким, ну, достаточно шлейфовым, цветочным. И, кстати, мы с вами в скором времени также отправимся в очень интересное путешествие. Я вам покажу очень классную локацию. Но об этом позднее. Сейчас я вспомнила, и необходимо срочно туда записаться. Значит, здесь, опять же, есть мускус. Он пудровый, как я и сказала. Он сладковатый. И он шлейфовый. Здесь амбра, кофе, мускус и лепестки розы. Ну, по большей степени я здесь ощущаю именно кофе, и я здесь ощущаю, вероятно, что мускус. Да, обожаю его просто. Вот
в любой непонятной ситуации я миксую его с любым ароматом, и мои запястья, они всегда вибрируют именно менталью. Хорошо. Значит, далее есть вот такой аромат, за которым, вероятно, что гонятся, наверное, большинство женщин. Мне его настоятельно рекомендовали. Крышечка здесь тоже внушительная. Мне его настоятельно рекомендовали, и я его обрела. Мне очень нравится вишня, мне очень нравится, опять же, кофе, и поэтому вот здесь, естественно, я встретила это сочетание. Кофе я не наблюдаю, кстати, в составе, но оно... простите, табак и вишня. Но здесь это не так, как в Tom Ford, прям такой чуть тяжеловатый аромат. Вот здесь легкость, вот здесь такая вишня, она воздушная, она как будто бы такая более десертная, эта вишня. И мне здесь лично не хватает, мне бы хотелось, чтобы этот аромат был более таким утяжеленным чем-то, потому что, ну, это парфюм, естественно, только женский по половой принадлежности, он фруктовый, он фужерный, и здесь ваниль, вишня, жасмин и мускус. Мне не хватает какой-то тяжелинки в нем, какого-то отягощения, чтобы он как будто бы раскрыл характер каждого компонента. Вот я это так считываю. Стоит этот аромат достаточно дорого, у меня 50 мл, и, откровенно говоря, ну, я им пользуюсь редко. То есть больше он на зиму, летом его абсолютно, как по мне, неприемлемо использовать, потому что он удушающий. Даже несмотря на то, что все-таки Монталь остается на фоне этого всего самым едким. Хотя есть также фаворит моего недавнего времени, недавнего выбора, это Versace Кристалл Наир. Это именно парфюм. С такой вот крышечкой. Она пластмассовая. Ну, тем не менее, сам аромат мне очень импонирует. И когда я покупала вот эти вот МСМки, я ехала на самом деле за вот этими парфюмами, но я за этим парфюмом, но я его не взяла, потому что уже просто растерялась, и был у меня такой замысел, чтобы эти ароматы, они не были тяжелыми на летний, на весенний период. Поэтому я все-таки не рискнула брать Versace, но спустя там 1,5-2 месяца я все-таки не смогла себе в них отказать и обрела. Значит, если мы говорим об этих Versace, то он тоже амбровый, он шлейфовый, все видео буду исправлять саму себя. Здесь есть ваниль, здесь есть амбра, здесь есть карамель, он сладковатый, и я люблю вот такие восточные ароматы. Здесь есть ландыш, мандарин, орхидея, сандаловое дерево, смородина черная, тубероза и розовый перец. Ну, в общем, тяжелый вайб, я бы так сказала, который, кстати, мне сейчас даже в теплое, но не жаркое, такое погодное обстоятельство кажется уместным на самом деле. Вот такие у меня есть в коллекции 4 аромата. Есть еще некоторые пробники, которые мне поприсылали. Burberry как же он назывался? Goodness. Ну, в общем, что-то такое, который мне понравился. Я затестила его на себе, и случайно флакончик скатился со стола и разбился. Я не успела его распробовать для того, чтобы обрести. Когда пришла уже в Брокарт, то мне он показался каким-то, в общем, не очень проявленным, не очень характерным, как будто бы стандартным каким-то ароматом, и я его не решилась брать. Также мне Лакоста нравится, но там буквально один аромат, который есть в очень нежной розовой такой тональности, ну, он больше такой повседневный, и, в принципе, тоже не имеет проявленной какой-то характерности в себе. Что бы я сейчас хотела попробовать, чем бы я сейчас хотела пополнить свою коллекцию, это Баккара.
О ней я ничего не слышала, кроме как положительных отзывов. Ну, там, может быть, один человек сказал, что это тяжело. Но кто мы такие, чтобы не пойти туда, где страшно? Баккара. Они бывают, походу, разные, но, но так, у нас, чтобы не прервалась парфюм. Хочу посмотреть, ноты. Бакарат. 22 тысячи. И Килиан, господи, 19. Да что же они издеваются надо мной-то? Туалетная вода. А я парфюмами больше люблю пользоваться. Мне импонирует нанести там несколько, буквально на себя пшиков, да, вот этих, и уже иметь ну, стойкий аромат, а нежели опрыскиваться там с какой-то регулярностью. Жасмин, кедр, ну, в общем, все, что мне нравится, шафран, мускус, короче, все мое, да, это восточный аромат, и 22 800 на этом и закончу. Ну, блин, они с ума посходили. Вот я хочу Бакарат, и я хочу Килиан. Ну, блин, 20 тысяч, мои милые, не знаю, не знаю. Как быть, как говорится. Что на будущее? Опять у нас холодные оттенки. Да ну блин, да ну блин. Это вообще вероятно как-то? Да вероятно, вероятно. Все вот это вот. Опять это сердечко мне тут выпадывает. Короче, холодные оттенки. Я такой человек-рыба, понимаешь? Вот этот мой знак зодиака часто не дает мне сделать какой-то выбор однозначный быстро, когда это необходимо. Поэтому у меня сразу же, вот когда я выбираю музыкальный инструмент, у меня сразу же и глюкофон, и ханг появляется, потому что я не могу выбрать ничего одного. Ну и также у меня во всем. Поэтому я не удивлена этим изображением. За ближайшие 10 дней, вероятно, мне придется углубиться внутрь себя не единожды, а может даже поплакать. Ну, короче, поеду я сейчас решать вопрос с тачкой, потому что у меня стоит сейчас разнобой абсолютный с колесами. Впереди 2 одинаковых, сзади 2 разномастных, потому что начало спускать, и теперь необходимо или же 2 докупать назад, или же, в принципе, с вот этим разобраться, потому что там якобы проблематика, оно спускает, потому что между диском и шиной попал песок, то ли камни, то ли чего-то, и сейчас ребята будут пробовать это все исправить. Ну, в общем, буду решать вопросы, буду подготавливаться к отъезду. Session Revolution в квартире будем разгребать совместно, поэтому где-то 8-й ролик, где-то 7-й, 8-й, 9-й, 10-й ролик у нас будут такими длинными. Будете со мной здесь, так сказать, вариться в этом обстоятельстве. Не знаю еще, куда переехать и что делать. Будто бы и с родителями хочется побыть. Там сестра, в общем, будет у них. Тоже приедет моя к ним двоюродная в гости. А с другой стороны, я понимаю, что моя работа и мои какие-то ну, движения, они становятся на паузу, потому что работать просто unreal, когда полно горница людей. Не знаю, не хочу типа загоняться сильно в переживания, я просто верю, я знаю, и уже благодарна за то, что ощущаю, что обо мне позаботится. Позаботится Творец, позаботится этот мир, и я о себе позабочусь. Я настолько хочу оставаться в спокойствии, в доверии и в принятии, что, ну, условно, даже не поддаюсь некоторым обстоятельствам, которые меня могли бы дисбалансировать или как-то подкашивать сейчас. В следующем видео я хотела бы рассказать вам о том, что лучше неприятная однозначность, нежели какая-то иллюзия относительно кого-либо или чего-либо в нашей жизни. Вот. Если у меня хватит памяти, я завершу это прямо сейчас. Вам желаю хорошего дня, хорошего настроения. Спасибо, что вы со мной, я с вами. Нас уже на этом канале 5 человек. Вы лучшие. Помните об этом, берегите себя и до новых встреч. Пока-пока.